Помню, как я тут на роликах с арбузом катилась задницей. Мне не говорили, вот, я тебя люблю. Я уже забыла, что такое николаевская зима. Всем доброе утро, ребята! Угадайте с первого раза, где я сейчас нахожусь. Вам этот бежевый диван ни о чем не говорит? Да, ребят, я буквально несколько часов назад приехала в Николаев, ехала на автобусе, всю ночь не спала, естественно. Приехала я, кстати говоря, сама, потому что Дима, хоть кто-нибудь должен-то остаться с Эмкой, она там вообще сходит сейчас с ума, не может понять, куда я делась. Ну, а приехала я в Николаев для того, чтобы встретиться, конечно же, с папой, потому что с мамой я встречалась уже, мы с ним не виделись с тех пор, как мы с Димой уехали с Николаева. Я все пыталась посчитать, сколько лет назад это было, но вот напомните, если что, мне в комментариях, потому что я как-то сбилась с счета, в каком году мы отсюда уехали. Конечно, да, прошла сюда до дома, буквально пару шагов, но уже такие ностальгические воспоминания. Даже здесь, в квартире, мы здесь с Димой прожили, не знаю, года 3, может быть, сейчас здесь живут Димины родители. Они, конечно, сделали тут капитальный ремонт, но кое-что осталось из нашей такой вот прошлой жизни. Если кто помнит, то именно с этого угла снимались мои самые-самые первые ролики у бежевого дивана. Ностальгия такая вот небольшая для вас. Конечно, диван сейчас немного другой, но все же бежевый. Здесь у нас зеркальный шкаф, он также остался. И тут компьютерный стол. Сейчас я, кстати, сижу, монтирую видео для вас. Так что сейчас буду собираться на встречу к папе. И меня сейчас накормят завтраком, если вы слышите по звукам на кухне. Наверное, безумно сытным. Я вот думаю, чтобы не набрать тут лишних пару килограмм. У меня вообще много здесь планов в Николаеве. Также в четверг я буду проводить здесь встречи с подписчиками. Мы проведем тренировку. В общем, будет очень-очень круто. Как же не встретиться с моими подписчиками, да еще и в родном городе. О таких объявлениях, о встречах и вообще такая новая информация у меня всегда выставляется в первую очередь в Инстаграме. Так что вы, наверное, уже посмотрите этот влог после встречи. Так что, ребят, обязательно подписывайтесь на мою страничку в Инстаграм, потому что как раз там бывает именно свежая информация, чтобы вы не пропустили какую-то следующую встречу. Ну а я сейчас покушаю и буду одеваться, поеду встречаться с папой. Обалдеть! Вот это у меня завтрак! Таким завтраком можно целую армию накормить. Котлеточка. Я застряла в лифте. Нет, не застряла. Узнаю родной Николаев. Брачное агентство. Ой! И ужасный лифт, который хочет меня убить. Ой, как тут красиво облагородили. Прям сделали такую классную детскую площадку. Раньше такого не было. Жили мы на остановке Оливье, как я ее называла, или ателье. Не так много времени прошло, конечно, как я здесь жила. Помню, в ту сторону я шла на почту. Там уже будет маршрутка. Даже помню номера маршруток, на которых нужно ездить и куда добраться можно. Боже мой, там столько собачек. Как же им холодно и голодно. Так всегда жалко собак. Папа меня привез на резьбёные какие-то двери посмотреть. Смотри, какой замок красивый. Ну красиво все. Ну ха-ха. Кто щеки отрастил? Я говорю, у меня и то худеет. Ты же все скелетные. Не, ну красиво. А что это, камень? Ну, наверное. Ну, и цемент, это цемент. Она была, вот недавно она была без цемента. Это, подожди, как это называется? Я уже забыла, яхт-клуб, точно. Да, у меня все перемешалось в голове. Не, ну красиво, конечно. Красиво. Тут, наверное, летом красиво, когда оно все цветет. Летом тут людей столько, что вот туда, вот видела фонтан, как сделали? Видишь, залезть туда можно даже. Папа решил меня поводить по местным достопримечательностям. И, ребят, вот та самая школа, в которой я училась. Номер 18. Интересно, кто из учителей все еще там работает. Ты проучился, да, в школе? Да, там тут все в школе. Да, папа мой, его сестра, дети. Сестры я. Короче, тут столько поколений, и есть особые учителя, которые прям жаждут помучать чебанцов. Есть такие, да. О, боже, 300 лет. Ну, что ты думал? Ну что, ребята, вот тот дом, где я родилась. Ой, боже. Это, мне иногда кажется, с каких таких остатков он был построен, потому что это
Это Это так и есть, да? Да, Вот это все общежитие. А вот это, да, такой вот домик. Двухэтажный. Я вообще таких еще домов никогда не видела. Я в шоке просто. О боже, все тоже ручка. Так. О! А почему все желтое? А смотри, я ступеньки сделал. Это ты сделал? Да. А, папа, рукоделие. Они уже не скрипят? Да ну, так неинтересно. Так вот дальше А, скрипят. вот скрипят. Помню, как я тут на роликах с арбузом катилась задницей. О боже, где вы видели такую лестницу? Нормально. Кошмар. Цветок даже стоит, красиво, смотри, какой цветок. Это, конечно, очень-очень странно. Вот это помню, я перила, я точно помню. Цветы себе растут красиво. Серьезно? Ну ладно. А вот моя гордость. В детстве я ходила в художественную школу и нарисовала вот такую вот картину. Пионы, по-моему, да, называются цветы. 2007 год. Даже Там подпись еще есть. есть, еще есть. Не, ну это самая красивая такая. Да, то самое. была. Папа показывает какие-то мои детские рисуночки. Вот, смотри, какая. О боже. А тут есть смешная такая. Что не с платьем? А, робота я помню, да. Был робот. А вот папа сделал такую шкатулочку мне красивую. Как это дерево там называется? Бубин. Бубинка. Господи. Все-таки на папу. На тебя тут больше похоже. Кто? Я кто? А я всегда говорю, кто говорит что-то. Не, на тебя, ты на но меня больше профилем на похожа. маму. Бубочка. Бубочка? Бубочка, что-то ты очень печальный кот. Да вот он Это- боится. Сейчас он мне даст. Не, он боится, он так к людям. Бубочка. Буба. Да он, смотри, несчастный такой. Ну, Эмку надо на недавно тебя ж лечили накрыть. Какой уколы. мягенький. А? Мягенький. Уколы делали ему недавно, болел он. Так а сколько ему уже? То лет, наверное, уже 5 точно есть. Ну, Будулай Или самый 4. дольше был, да? Да, Будулай это да, а Кот тут у нас рыжий. был такой черный. То Будулай это Лет известный 9, кот. наверное. Да, он, да, и такой Будулай. известный кот был. И умнейший кот. То, котка там 7 кот. Не трогай его, ну это гадость такая. Видишь, у него глаза больные какие-то. Все, я уже еду домой, попили с папой чаечка, пообщались. Кстати говоря, я как-то не особо где-то упоминала это вообще, да и мне кажется, это было не важно для моего спортивного канала, но сегодня такой какой-то очень трогательный день, не знаю, что ли. Приехала к родителям, давненько их не видела, особенно папу. Родители мои развелись, ну, вообще перестали жить вместе, когда мне было 18 лет. Как раз примерно же в этот период я сразу же практически переехала жить к Диме, мы начали жить вместе. Так что да, мой папа, ну, естественно, они живут отдельно с моей мамой, у отца своя семья, в принципе, уже довольно-таки долго, у мамы своя семья. Да и вообще, когда они разошлись, мне было 18 лет, то есть я уже как-то осознанно это все приняла, и я, самое главное, что рада, что они хотя бы не одиноки, они счастливы на данный момент, хоть и по отдельности, но это самое главное, что они счастливы, здоровы, и я с ними поддерживаю хорошие отношения, так что вот такие вот дела, ребят. Сейчас уже подхожу к дому, купила тут некоторых гостинцев и будем отдыхать. Меня, как говорят, уже по телефону ждет очень сытный обед. Боже мой, меня сегодня все хотят перекормить. Я надеюсь, я влезу в автобус обратно. Эма, ты меня ждешь? Собака-ожидака. Собака очень сильная ожидака. Да? Очень сильная ожидака. Очень сильная ожидака. Очень сильная. Боже мой, сейчас прям заплачет. Эма. Обалдеть. Эма, ну все. Я тебя хорошо вела? Что ты ела? Рассказывай. Наконец-то мне дошла посылка от Meal to Go. Если вы помните, это бренд спортивного питания, и я очень часто с ними сотрудничала. И вот у них появилась куча новинок, и я уже просто...
мне просто не терпится распаковать эту коробочку. Вообще вы мне очень часто пишете в комментариях спасибо за тот или иной совет. Если я, допустим, посоветовала какой-то бренд, какой-либо товар, я всегда стараюсь советовать именно то, что я лично пробовала, что лично мне нравится и чем я хочу с вами поделиться. Так что если вы пробовали что-то от этого бренда, то обязательно напишите мне в комментариях, что вам больше всего понравилось. Ну и я хочу знать, какие же... О боже, сколько тут всего! Обалдеть! О, и в первую очередь это, конечно же, дропсы. Вообще у этого бренда очень много добавок, начиная от протеина, заканчивая какими-то добавками для вашего питания. И почему я вот так вот говорю про эти дропсы? Потому что вообще эта идея добавлять разные вкусы в ваш протеин, это просто гениально. Вы меня все время спрашиваете, почему я покупаю все время разный протеин. Да потому что я такой человек, что мне очень быстро все надоедает, в особенности вкус протеина. Я не могу просто пить один и тот же протеин, допустим, месяц-два, этот бутыль ты его покупаешь, в общем, очень жалко. Поэтому мой вам совет, ребят, покупайте вот такие вот дропсы, они с разными вкусами, по-моему, у них 12 вкусов, мне кажется, это хватит просто на вечность. И покупайте протеин без вкуса, у меня он также есть, чистый протеин, он будет даже полезнее, чем протеин с какими-то уже подсластителями. И добавляйте эти дропсы каждый раз разные. Вот у вас сегодня, допустим, персиковое настроение, вы добавили себе персик, а здесь у меня вишня и нугат. Нуга. Я такой еще не пробовала, это, видимо, новый. Кстати, эти дропсы можно добавлять не только в протеин, это всего лишь пример. Я их обычно также добавляю в какую-то выпечку. Если вы помните, я показывала вам рецепт с оладьями. Так что вы можете добавлять эти дропсы в вашу выпечку куда угодно, тем более скоро пост. Вы можете просто разнообразить ваше питание с помощью таких вот штучек. Что такое дропсы? Это вот такая вот водичка, если вы слышите, и она очень концентрированная по своему вкусу. Ее нужно совсем чуть-чуть, пару капелек. Вот тут написано даже на 200 мл продукта 3 нажатия по вкусу, то есть совсем чуть-чуть, его хватит очень надолго. Так что я искренне советую вам попробовать эти дропсы, ссылку на них я оставлю вам в описании. Изучите все вкусы, которые вам могут понравиться. Если что, мой любимый это, по-моему, банановый, но я не пробовала новые, так что не ручаюсь, может быть, какие-то из этих мне тоже понравятся. Но вообще они все очень классные, так что обязательно попробуйте. Кстати, если вам интересно, что у меня тут еще в коробочке, то напишите в комментариях, я обязательно вам расскажу в следующем видео. Кстати, скорее всего, я поеду не на автобусе, а на поезде, потому что там сейчас так дорогу замело снегом, что я, наверное, пешком быстрее дойду до Киева, чем доеду на автобусе. Так что классно сегодня, конечно, с папой погуляли по знакомым улицам. С мамой я, конечно, виделась чаще, она и в Москву приезжала, и здесь вот недавно совсем была на Новый год в Киев к нам приезжала. А вот с папой мы, редко очень созваниваемся, так только если что-то такое интересное, глобальное происходит, так все мои родственники, даже там чуть ли не соседи с подъезда и вообще какие-то там люди, которые когда-либо меня знали, знают все о моей жизни благодаря интернету, инстаграму, ютубу. Это, конечно, очень необычно, я бы сказала. Но вот все мое детство, как я росла и вообще как меня воспитывали, я помню, что у нас было довольно-таки холодное общение, воспитание меня вообще. Я не помню, может быть, я забыла, но это было, может быть, очень редко. Мне не говорили, вот, я тебя люблю, или что-то в этом роде. Мама, конечно, более тепло ко мне вот как-то относилась, но вот от отца он всегда вот говорил, ой, что эти за телячьи нежности, там, обнимания, целования, никогда такого не было. И вот по сегодняшний день я все-таки думаю, что это немножечко неправильно в плане воспитания, особенно для девочки, но в то же время, мне, как кажется, меня это сделало очень сильным человеком. Сейчас мне уже почти 6, господи, и, я уже понимаю примерно, что это мне дало в моем характере, в первую очередь, в моей жизни. У меня есть какое-то постоянное стремление быть лучше в чем-то, стремиться все время выше, быстрее, сильнее быть, и как будто бы... Может быть, психологи, наверное, подскажут мне, как будто бы я хочу кому-то доказать, что я вот, допустим, что мной можно гордиться. Вот в плане для отца, допустим, может быть, это так.
Но вот да, вот у меня вот такое довольно-таки холодное воспитание в детстве было, и родители очень ссорились, я знаю, на этот счет. Я знаю, что меня все любят, я это знаю, и он это знает, но как бы было такое, знаете, что зачем об этом говорить, лучше вот как-то, наверное, в строгости воспитывать. Меня всю жизнь мой папа, вот все мое детство толдычил мне про уборку, чтобы всегда было чисто, иначе тебя замуж не возьмут. Я помню, я со слезами в глазах вытирала эти зеркала, чтобы они не были грязные, и это, конечно... Тогда я не понимала, может быть, этого. Сейчас я могу понять, потому что я понимаю, каким человеком я, в общем, выросла. Так что вот такие вот дела, ребят. Как вы думаете вообще, правильно ли это в плане воспитания, чтобы, допустим, было вот такое вот строгое немножко воспитание, и что это может хорошо в будущем отразиться на характере ребенка, или все-таки вот растить его в такой вот любви и заботе? Я вообще по своей натуре тоже очень холодный человек, у меня чисто вот на 100% папин характер, я могу что-то ляпнуть, есть такое во мне тоже, и вот такое вот чувство, там, сказать какие-то слова любви, какие-то нежность какую-то проявить, это уже муж во мне воспитал, то есть, ну, просто появился человек, которому хочется это все отдавать. С папой тоже очень хорошо пообщались, обсудили все, зашли к тете моей, она очень в таком нехорошем состоянии после инсульта. Хорошо, что со всеми увиделась, и вот еще, когда приеду в Киев, у меня там сестра двоюродная живет, Оля, тоже следит за моей всей жизнью в интернете, нужно обязательно встретиться, так что вот такие дела, ребят. А вот сказать, что у меня есть здесь какие-то подруги, к сожалению, не сказать. Я общалась с очень многими в школьные годы. У меня была подружка, одноклассница, мы очень долго с ней дружили, и мы просто ну, как бы я прекратила, наверное, больше с моей стороны, я прекратила общение, потому что просто человек немножко изменился, и мы с Димой всегда стараемся всем помочь. Идем. Жареная картошечка ждет. Ну, в общем, да, как-то не сложилось у меня, может быть, с друзьями, не знаю. Но самое главное, сложилось все с семейной жизнью, а семья для меня в первую очередь самое главное. Все, побежала кушать, ребят. Фитнес-обед, а? Я молока перед этим попил, ничего? С селедкой? Ну вы экстремал. Ну что, первый раз, что ли? Это по вашей методике молоко пить, как на Новый год. Вы мне посоветовали, обалдеть, до сих пор вспоминаю. Ну все, встречайте жирненькую Таню. Всем снова доброе утро, ребята. Сегодня у нас уже следующий день. Сейчас выезжаем в паспортный стол. Я не знаю, как это называется. В общем, будем делать мне, наверное, ID новое, потому что я так понимаю, что сейчас уже не вклеивают фотографии, там, допустим, на 25 лет, а делать какую-то карточку. Так что сейчас поедем и все это сделаем. У нас так снега намело. Кошмар. Я уже забыла, что такое николаевская зима. Это прям вот оно. А мы как с дачи выезжали. Я выехал, и потом выехал, буквально только из ворот выехал, где-то метров 10 и стал. И 5,5 часов откапывал дорогу, чтобы назад поставить машину. Так, у нас уже вечер. Боже, что я за свинота? Кошмар. В общем, решила сделать себе уже ужин, я так понимаю, и сделать себе сейчас творожочек. Димин папа купил мне творожок диетический, сметану добавлю немножко, ну и в принципе вот так вот покушаю. Кстати, вот, лично для меня, специально для моего приезда купили мне хлебцы, вот такие вот, так что родители подготовились. Вы теперь понимаете, насколько мне здесь тяжело. Кстати, смотрите, какой классный ремонт сделали родители на кухне. Я помню, что я не особо показывала вам кухню, когда мы здесь жили, потому что она была в не очень хорошем таком состоянии, не было ни ремонта, ничего. Сейчас, конечно, здесь очень симпатично, уютно, и стеночка такая классная, какая-то плиточка. Здесь такой вот фартух, классная плитка, мне нравится, такая большая, белая, и духовка, печка газовая. Так что теперь здесь гораздо комфортнее. И я помню, что на кухне у нас всегда была холодная, просто ледяная вода зимой. Здесь теперь вот такой вот
мини-бойлер, я не знаю, ну, в общем, он греет воду электрически, потому что у меня, я помню, когда зимой я мыла руками посуду, они у меня просто леденели руки, я их просто не чувствовала от холода и всегда болела в этой квартире. Сейчас буду кушать свой ужин вместе с ложечкой вареничка, но не могла я удержаться и не попробовать домашнего варенья. Кстати, ребят, я сделала паспорт, да, и я думала, что все-таки мне сделают ID, но я так понимаю, что все со временем перейдут на вот эти пластиковые карточки, придется в любом случае менять такой вот бумажный паспорт на ID, но просто его нужно ждать 2 недели, а то и дольше. Мне нужно вот прямо вот сейчас, потому что не хочется, ну, как бы работа там ждет и так далее, нужно быстрее возвращаться в Киев, так что мне за 1 день просто вклеили фотографию в паспорт, и все, в принципе. Так что я завтра у меня будет встреча с вами, и завтра я же беру билеты на поезд, скорее всего, я еще пока не знаю. И буду возвращаться домой, потому что уже Дима даже скучает. Кстати, по поводу фотографий. Это я, когда мы с Димой поженились в 2014 году, по-моему. То есть вот такая вот я была. У меня было какое-то странное окрашивание, не знаю, и какое-то очень странное лицо с мощным подбородком. И вот такую вот фотографию мне вклеили сегодня. Я не знаю, что у меня с носом. Такое впечатление, что я сделала какую-то операцию, не знаю. Но вот, да, такая вот разница. Что вы думаете? Мне кажется, я тут даже взрослее выгляжу, чем здесь. Здесь у меня какие-то глаза, что ли, побольше. И какое-то более детское лицо. Но вот сегодня я сфотографировалась. Ну что, давайте по традиции откроем ваши подарочки, которые вы мне надарили. Ребята, я в восторге, конечно. Мне сказали, что это, скорее всего, не мне. Так что, блин, я уже 300 лет не ела Рафаэлло, если честно. Это формочка для выпекания в виде мишки. Пудинг. Я поняла. Это будет мишка-пудинг. Круто. Надо будет сделать. Классно. Я обожаю такие силиконовые формочки. Они прям на вес золота. Это мне подарил зал по кроссфиту, в котором мы проводили встречу. Я вообще в шоке, что в Николаеве есть такие крутые студии по кроссфиту. Такие оборудованные. Так что классно. Спасибо. И вообще там организаторы обалденные люди. И смотрите, какая подушечка. Боже мой. Класс. Спасибо большое. Девчонки молодцы просто. Записочка. Пусть твои книги жизни будут только хорошие записи. Ира. Ой, боже мой, спасибо большое, девчонки. Вы прям умнички. Сейчас я буду читать потом. Все записки, вообще вещи, которые нельзя съесть, они у меня всегда остаются. У меня прям отдельное место есть для этого всего. Прям я очень люблю вещи, которые люди собственноручно пишут, делают что-то такое вообще. Дынный капкейк. Гель для душа. Пахнет, наверное, очень круто. Вкусняшки какие-то. Вот класс. Возьму с собой в дорогу, тем более. Киви, фундук, какая-то перекуска. Жалко, Димы нет здесь, он бы этого все уже съел. Цикорий, боже ты мой. У меня, кстати, нет так, с таким вкусом. Шипшины, то облепыхи. Очень классная вещь, кстати, это такой заменитель кофе. Опять шоколадка. Вы, наверное, хотите, чтобы я потолстела и больше видео не снимала для вас, да?
Да? Вот такие вот дела, девчонки. Большое спасибо, что пришли, кто был на встрече. И еще раз напоминаю, ребят, если будут еще у меня идеи и вообще возможность сделать встречу, то я обязательно дам об этом знать в моем инстаграм. Там это все происходит быстрее гораздо, так что обязательно подписывайтесь. Ну и я буду сейчас приводить себя в порядок, собирать вещи и уже в 9 часов буду выезжать. Пошла я кушать супчик. Уже чую, супчик приготовили. О, соляночка меня сейчас ждет. И вот такое счастье. Мне все хотят все это наложить в сумку с собой, но я, наверное, не рискну. Сегодня даже с девчонкой общалась с местной Николаевской газеты, и она меня спрашивала о самом таком необычной истории, кому я так вот помогла, допустим, были ли какие-то необычные истории. Так вот, я рассказывала о девчонке, я до сих пор помню об этом случае. Не знаю, надо найти переписку и спросить, как она себя сейчас чувствует. В общем, была девчонка, и она мне как-то прислала большущее письмо с фотографиями своими. В общем, что-то такое было с ней, что она не могла ходить. И, понятное дело, не могла бы заниматься по моим роликам, но ее это настолько мотивировало, что она просто их смотрела. И вот мы с ней как-то переписывались, какое-то время она присылала мне фотографии. Вот сначала вот она лежит на кровати, потом она тихонечко начинает подниматься. В следующей фотографии она уже стоит на ходульках, и вот уже она уже начинает заниматься по тренировкам. Вы можете себе представить, насколько вообще вот сам смысл, то, что я просто снимаю ролики, и я могу таким образом настолько смотивировать людей. Бывало, просто встречаешь на встрече вот так вот девчонок, и по их глазам видно, что я просто изменила жизнь человеку. Кого-то воспитала, там, знаете, с 12 лет смотрели мои ролики, у кого-то просто маленькие дети, они тоже вместе со мной занимаются, там, вместе с мамой. Парни, мужчины занимаются по моим роликам, и их довольно-таки много, и они тоже меняют свою жизнь. То есть я никогда не могла подумать о том, что вот когда я начала снимать мои ролики вот возле этого дивана, что это перерастет в настолько масштабное вот такое действие, и вообще, что я смогу мотивировать такое количество людей, потому что я, как вам рассказывала, я была вообще серой мышкой, я чуть толком не могла ничего сказать. Даже вот папа мой только что был на встрече, он видел, как я это все провожу, как я разговариваю, в общем, как я общаюсь. Он был просто в шоке, потому что раньше я вообще не могла два слова связать, а сейчас он как-то так получается, что болтаю еще и мотивирую людей. Так что вы такие, ребят, дела. Всегда верьте в свои силы, если вы чего-то хотите достичь, и если вы будете упорны в этом, то у вас обязательно все получится. Ты скучала, собака? Собака очень скучала. Прям не отходит от меня. Эмочка, ты моя курочка. Ну что, ребят, я наконец-то приехала домой. Боже мой, дорога была очень сложная. Если бы я знала, я, наверное, поехала бы в другой день, потому что был не автобус, а маршрутка, и она была настолько холодной, что у меня в жизни так ноги не замерзали. Я просто тупо достала свои теплые носки с сумки, надела их и просто подогнула ноги под попу, в общем, и грела так ноги. В общем, это была жесть. Конечно, я не спала, вот сейчас уже наконец-то выспалась, привела себя в порядок. И на этом все, ребят, закончилось мое такое мини-путешествие в прошлое, как бы в Николаев. Стоп, а ты вставишь, как встретилась в Николаеве? Конечно. Хорошо. Без этого никак. Дима, он тоже соскучился. Ничего нового, в общем. Все как всегда, ребят. Спасибо вам большое за просмотр. Спасибо за ваши комментарии, лайки. Ничего нового, моя природная красота. Я очень скучала. Я тоже по тебе скучала, проваливай. Все, ребятки, спасибо за просмотр, всем удачи и пока-пока.